Салат с кусочками курицы, помидорами, листьями салата и очень вкусным соусом. Сначала отвариваем курицу минут 15-20 в хорошо подсоленной воде и специями. Снимаем шум, доводим до кипения и варим. Затем аккуратно вынимаем мясо. Разрезаем и обжариваем с двух сторон на сливочном масле до румяной корочки. Можно его в это время подсолить и поперчить. Будет еще вкуснее. Теперь мясо остужаем, а в это время делаем соус. 2 яйца взбиваем блендером, добавляем соль, сахар, чеснок, выжимаем сок лимона, процеживаем и добавляем можно анчоусы, но у меня мясо криля. Сюда же добавляем соус и горчицу. Еще раз взбиваем блендером и добавляем соевый соус. Теперь мясо уже остыло, мы его разрезаем на довольно такие крупные кусочки. Это само по себе уже вкусно. Вот такие примерно кусочки, можно меньше. Теперь листья салата просто нарываем на тарелку руками. Лук, можно белый, можно красный, режем полукольцами. И закладываем сюда же в салат. Помидорки черри разрезаем пополам. Выкладываем на нашу тарелку с салатом. Уже красиво. Затем выкладываем мясо, кусочки мяса, распределяем по тарелке. И все это. Добавляем еще сухарики. Можно самим приготовить, можно в магазине купить. У меня купленные. И заливаем все это соусом нашим. Получается очень вкусный, легкий и красивый салат. Я желаю вам приятного аппетита. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, пишите, что бы вы еще хотели увидеть на канале.